Вот чуть-чуть, вот, может быть, здесь вот не хватает. Так, это чем кто вводит? Миш, вот смотри, можно вот эту пушку, вот здесь вот она же есть, да, я вижу. Это не пушка, это желтый свет, он, понимаешь, как бы... Она же отдельная какая-то. Грудь широчайших спереди. Спасибо. Бицепс сбоку. Спасибо. Двойной бицепс сзади. Спасибо. Широчайший сзади. Спасибо. Бицепс сбоку. Спасибо. Двойной бицепс сзади. Спасибо. Широчайший. Спасибо. Трицепс. Спасибо. Мышцы пресса и бедра. Спасибо. Спортсмены просьба встать в линию. Перед нами категории юноши. На этом соревновании вот здесь позирование закончено. Просьба пройти за кулисы. Молдовы 2011 года. Спасибо. На этом выступлении место занял Никита Сарычев, Москва. 5 место Лемаков Илья, Питер. 4 Майка Артем, Москва. Панченко Виктор, Москва. И победителем первенства Москвы стал Владимир Яковлев, Молдова. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I'll keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. Поворот направо. Спасибо, широчайший спереди. Спасибо, бицепс сбоку.
Спасибо спиной зрителям. Двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо лицом зрителям, лицом сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо спиной зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо лицом зрителям, трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо. Москва. 5 место Городничев Илья, Москва. 4 место Люшин Владимир, Москва. Кого я назвал, просто шаг назад сделайте. Остальных центров сомкнитесь. За 3 место награждается Игнатов Далер, Калуга. За 2 место награждается Юрий Бурнаев, Москва. И победителем первенства стал Владимир Яковлев, Молдова. Спасибо, широчайший спереди. Спасибо, бицепс сбоку. Спасибо спинным зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо, лицом зрителя трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо. Просьба эту тройку. Запелкин, Санкт-Петербург. Победителем Кубка Москвы стал Малютин Андрей, Калуга.
спереди. Спасибо, широчайший спереди. Слав, высветим середину. Спасибо, бицепс сбоку. Спасибо, спиной зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо, лицом зрителям, трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо. У судей вопросы есть, записки ваши? Да. Есть. Спасибо, широчайшие. Спасибо, бицепс сбоку. Спасибо, лицом, спиной к зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо, лицом зрителя, трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо. Просьба занять свои места. Для судьи номер 7 вызывается... Спасибо. Широчайший спереди. Спасибо. Бицепс сбоку. Спасибо, спиной зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайшие сзади. Спасибо, лицом зрителям, трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Дави ноги! Москва. Просьба шаг вперед и на центр рынка. Награждение производит Юрий Витюшин, Пушкина, мастер спорта. Награждается Александр Веселов, Вологда. Победителем Кубка Москвы стал Горшков Иван, Москва. And bad mistakes, I've made a few. We'll keep on fighting till the end.
спереди. Спасибо, бицепс сбоку. Спасибо спиной к зрителям, двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайшие сзади. Спасибо, лицом к зрителям, трицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Спасибо. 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 Номер 231. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. I grew strong, and I learned how to get along. And so I back from my face. I just walked in to find you here with that sad look on your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you see your feet. But I don't know for just 1 second. That's all of me. One now go. Oh, now go. Just turn around now. You not welcome anymore. But you the one who tried to hurt me with your mind. You got trouble. You gotta lay down and down and on that line. God was mine. Oh, it's all Спасибо, спасибо. Андрей, чемпион Европы вообще... И осталось 3 спортсмена. Просьба сделать им 2 шага вперед. На 3-м месте Пузанков Юрий, номер 216. 3-е место.
Второе место. И единогласным решением судей, набрав 10 баллов, максимально возможное, на первом месте Андрей Петухов. Город Волгоград. Спасибо, это втроем. Фотографируйтесь. Следующим будет выступать на категории фитнес-мужчины с произвольной программой. Судьи, кто судил фитнес-мужчины, просьба занять свои места. Поворот направо. Спасибо, поворот направо. Спасибо, поворот направо. Just to hear you breathing, watch you smile while you are asleep. Спасибо, поворот. Дмитрий Жаковкин, Москва. Спасибо, широчайший спереди. Спасибо, бицепс сбоку. Спасибо спиной к зрителям. Двойной бицепс сзади. Спасибо, широчайший сзади. Спасибо, спиной лицом к зрителям, бицепс сбоку. Спасибо, пресс бедро. Опять. Вообще хочу посмотреть. Вот этот человек. На втором месте Харжун Назар. И если на вторые и третьи места повлияло распределение мест в произвольной программе, поскольку 3 спортсмена у нас нарушили правила, то первое место единогласно в 2 раундах Шатохин Дмитрий.